Одна из популярнейших песен у нас в Карелии – «Онга Петровская». Но мало кто знает, что эту песню сочинили в 30-х годах. И о чем поется в этой песне? О том, как народ весело едет на праздник город Петрозаводск. А дорога такая хорошая, прямо как клубок ниток катится. И настанут такие времена, что мы утром испечем калитки, поедем в Петрозаводск, купим билеты и полетим туристами на Луну. Онго Петровская камни слинайны, чома онигам ярвин рандайны, рахваскар ялан хювине лета, элло ай гастуай на когета, рахваслинна хайта, тойне тозел кизета, кунеает, кунеает, кинает, минаен, сина Петровской, сина Петровской. А кудора гадкюли строита, киветка над каймат калмурета, а куй машина длинна хайта, быта вилла зетке керит керита, распаслинна хаета, той не тозил кизюта, куднеает, куднеает, тинает, минает, мина Петровской, мина Петровской. Тулавай гувями гаэлями, гулянкал куда малаямо, калита от хундак села пастамо, билета от Петровской ластамо, распаслинна хаета, той не тозил кизюта, куднеает, куднеает, тинает, минает, мина Петровской, мина Петровской, Сина Петровской, мина Петровской.